Резонансною стала подія 14 червня, пов'язана з виходом на роботу згідно чинного законодавства України, заступника голови Балської районної державної адміністрації Ірини Балагули з декретної відпустки. Я душман зам командира 8-го окремого батальйону Української дорожньої армії. Значить, нам тут кажуть, що немає законних підстав її звільнити. Так я скажу, я є законом, я є законом. І я це зроблю особисто. І хто мені стане на заваді, я його знищу. І хто мені стане на заваді я його знищу. Люди стурбовані нестабільною ситуацією в місті створеною групою людей і висловлюють свої думки та побажання з цього приводу. Я знаю Ірину Леонідовну дуже багато років. Это талантливый, прекрасный человек, умный, грамотный, эрудированный. На все вопросы можно у нее получить ответ. Это человек, который живет больше для людей, чем для себя. Я не могу понять этого беспредела, который творится. Дети проходят. Куда наука, школы, если на, на улицах такие слова? Почему не выходят ветераны Великой Отечественной войны и не бьют себя в грудь и не говорят, что они воевали и отвоевали мир на земле? Я удивляюсь руководству города, как они допускают такой беспредел. Город Балта мирный, родной. Я прожила ним много лет. И такого безобразия, такого беспредела я не видала и не слыхала никогда. Это очень плохо, что не допускает ее к работе. Все женщины Балты, я с ними говорила, все говорят за то, чтобы она осталась на работе. И я считаю, как бы там против нее ни не шли, все равно она победит. И все люди, все наши болтяне, все за Ирочкой. Куда смотрит наш мэр Сергей Сергеевич? Сергей Сергеевич, обратите внимание, это в ваших силах остановить вот это все, что идет против Иры Балагулы. Она достойный человек, и она должна остаться на своей работе. Она очень много помогает людям, женщинам, которые, у которых много детей. Все они отзываются очень хорошо. И мы должны только, чтобы она осталась на работе. Проработала в народном образовании много лет и встречалась с Ириной Леонидовной по работе. Я знаю этого человека как честного, честную труженицу. И то, что происходит сейчас в городе, это позор для города для всего района как какие бы ни были у человека его убеждения нельзя вот так вот гнобить и унижать человека это э, женщина этого не заслуживает не только я одна а многие люди просят в городе чтобы э, наш мэр и Наше городское начальство не оставалось в стороне от всего происходящего. С каждым днем вижу все хуже, хуже и хуже мы живем, значит, все тяжелее нам, значит, всем. Вот. Я вот видел несколько вот, недель назад, вот это возле райисполкома, значит, собираются люди, значит, вот эти плакаты всякие, значит, все козыряют, что они там где-то, участники, что они где-то что-то делали, воевали и все такое. Вот. Ну, я, я считаю, что э, надо подключиться к административным органам и не дать э, развалить вот это все, все, что годами строилось в нашей Балте. Чтобы вот это не собирались возле райисполкома и гадости всякие, значит, что там какая-то проститутка политическая. Вот. Я не понимаю, кто это может писать и зачем. Вот. Тем более, значит, что я знаю Ирину Балагулу, значит, как прекрасного учителя, вот, и, что она много детей учила, значит, и ну, высокопорядочный человек. Тем более, что ей положено вернуться обратно на свое место. Я, я обращаюсь через телевидение к нашему мэру, вот, чтобы навел порядок, чтобы вот этого всего не было, значит, и почему? Потому что если это дальше попустить, то, значит, будет хуже намного то, что делается в центре нашего города возле здания госадминистрации, это полнейшее безобразие, крик, брань, нецензурные высказывания, неприличные надписи, палят шины. Человек вернулся на рабочее место по закону. Есть закон, и если мы не будем в нашей стране придерживаться закона, это у нас будет полнейшая анархия, не будет никакого порядка. Наши власти, наш мэр должен задуматься об этом и принять меры. Ирину Леонидовну я знаю с детства. Вот, она выросла на моих глазах как работник, как учитель. Я часто бываю в первой школе. О ней очень хорошие отзывы, как о человеке. Она должна вернуться. Закон есть закон. Я хочу сказати, що, звичайно, сьогодні в нас важкий день на Україні. У нас теж йде війна на Сході. І тому ми повинні проводити всіляку роботу із молоддю, із жителями міста, щоб в нашому місті був спокій, був мир, щоб ми працювали на благо нашої балщини. І не допустимо те, що Відбувається так, як і в нас було минулого тижня на площі біля будинку райадміністрації. Це не, не виховує майбутнє покоління, це тільки дає мінус. І сьогодні дуже неприємно читати ті плакати, які там на площі. Це дуже негарно, адже йдуть діти, молодь читає. Я вообще считаю, что это неприпустимо. Осталась наша маленькая горсточка людей, такой преданной родины, такие, как Ирина Балагула, ее партия, партия, которая хочет, чтобы люди жили мирно, дружно, работали, чтобы установили наше промышленное, сельское хозяйство. За людей, за простых людей она борется, а ее почему-то игнорирует. Хочу, чтобы восстановили ее. Хочу, чтобы вернулась у нас справедливость, вернулась уверенность, и чтобы именно была правда на белом свете, а не ложь, которая начинает нам преподносить даже нас, ветеранов войны, которые шли на фронт, молодую жизнь оставляя отдавая за родину, называют оккупантами. Люди Балского района, особенно комитет ветеранов, мы поддерживаем Ирину Балагулу за то, что она стоит за простых людей и хочет, чтобы у нас была справедливость, чтобы у нас была правда и чтобы все делалось так, как когда-то чтобы все законы были выполнены, и чтобы имени не игнорировали, и чтобы не уничтожали наших людей, которые действительно борются за нашу родину, за наш город, за наш район. Спасибо тебе, Ириночка. Спасибо. Мы коми члены комитета ветеранов, а нас очень много в районе. Мы за тебя. Мы за тебя, за наших простых людей за то, что ты хочешь, чтобы мы и жили, и работали, и чтобы наша Родина процветала, а не так была уничтожена, как она сейчас. Я не знаю, в какой мы стране живем. Я не знаю, и войны не хочу. Не хочу войну, не хочу, чтобы были убиты и дети Донбасса, и дети наши. Ни за что, ни про что. Войны нет. Ее никто не объявлял. И поэтому не надо убивать такую красивую молодежь, которая должна работать на производстве, в сельском хозяйстве и умножать ряды нашей Родины. То есть, чтобы процветала наша Родина, чтобы была наша Украина цветущей, как ее когда-то называли, цветущая Украина. Я хочу, чтобы все вернулось, и чтобы так было. Как хочет Ирина Балагула.